Так вот, когда стоит э, цепь на маленькой звезде, можно использовать только одну треть кассеты. Э, почему так? Потому что если мы будем на маленькой использовать всю кассету, у нас будет сильный перекос цепи. А когда перекос цепи, это убивается и цепь, и звезды начинаются, ну, их их спиливают сбоку. Когда у нас стоит цепь на средней второй звезде, кстати, э, еще так и скажу, потому что не все знают исчисление звезд идет всегда от центра велосипеда, от колеса. То есть первая спереди это маленькая, первая сзади это большая. Оно все идет от центра велосипеда. То есть здесь восьмерка это самая маленькая будет, а тройка здесь это самая большая. Поняли, да? Значит, смотрите, как раз стоит вторая, спереди. Можно использовать только середину кассеты. Ну, понятное дело, что бывает там, особенно у гонщиков, то у меня с Юрой, то мы, ну, мы там не смотрим, да, какая у нас передача. Потому что это гонки, там оно не важно. Но для обычных людей, чтобы сэкономить деньги и чтобы выжать из, велика максимум, и чтобы он приносил удовольствие, надо использовать его крайне. Поэтому когда стоит спереди вторая, сзади можем использовать кассету без крайних звезд. Ну и когда третья стоит, передней, то сзади только половину маленьких можно использовать. Это правильно. Вот. Так, насчет цепи сказал, насчет вас сказал. Скажу насчет спиц. А, да. А то взял и забыл сказать. Ну, вообще, лучше, конечно, чтобы был электронный. Ну, это если у кого-то есть. Новая цепь э, замеряется как? Берется значение 119,5 миллиметров. Лучше, конечно, чтобы это был штангель. Вот тут, кстати, лука отломана. Можно сейчас... Приходит. Можете глянуть, Тут 119 да, примерно у нас получается. Ну, плюс-минус там. Да, совпадает. Вот, мы берем. Смотрим. Ну, тут отверстие есть, между этими соединениями берется значение 119, 119. 119. 100, может не 100, и и Если больше уже надо. растягивается. У нас оно не будет растягиваться, потому что цепь, цепь, новая. когда цепь слегка тянута, значение будет там близко 120 и там чуть десяток. Когда значение больше, чем 121, это означает, что у вас один и здесь. То есть цепь пора выбрасывать, все это, соответственно тоже нельзя поставить на э, изношенную кассету новую цепь. Ну, Но что не будет работать. Не потому, что я так хочу, а потому, что э, звезды изношены, они становятся острыми. Новая цепь, она еще пока сбитая. И получается так, что вот этот ролик цепи встает не в выемку звезды, а встает и прямо на зуб. И она постоянно будет прыгать. Поэтому, когда цепь тянута на 0,75, либо до 121 мм, то еще есть шанс заменить просто цепь и ездить на старой кассете. Но есть люди, которые м, покупают кассету, к ней набор цепей, там, либо две, либо три, и начинают их менять по кругу. Поездили 200 километров, сняли цепь, повесили на гвоздик, записали 200 км, поставили вторую, поездили 200 сняли, потом третью 200 сняли. Ну, это я лично такого не признаю. Я считаю, что лучше купить просто одну нормальную цепь, Одну звезду и ухаживать за ней правильно и она будет служить тоже очень долго вот ну, про это я сказал я <с elaborate> скажу насчет тулок. юра уже говорил что таким образом э mm -hmm. мы можем определить в хорошем состоянии втулка или флакона но вообще это определяется изначально по звуку если втулка начинает иметь либо там какие-то хрусты есть, вы знаете, когда э, с песком оно так начинает работать классно. Либо на сухую, на сухих. Первое, это определяется по звуку. Второе, это накат. Ну, накат, это при условии, что у нас четко выставлен тормоз, и он не мешает колесу крутиться. Ну, здесь накат хороший, и смотрим на люфт, люфта тоже нет. Бывает такое, что втулка настроена, смазана, там четко все выставлено, идеально закручено, но люфт есть. Почему? потому что спицы растянуты. Хотя бы раз там в две недели надо смотреть, или у вас не растянуты спицы. Ну, если вы часто катаетесь. Да? Это проверяется вот так. Смотрите. Нормально. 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 Бывает такое, что нажимаешь, и они просто, ну, они мягкие. Это означает, что был где-то удар, спица либо растянулась, либо бывает такое, некоторые умельцы, вот когда спицуют колесо, смазывают спицы. Ну вот, головки, с резьбой. Это неправильно тоже. Потому что со временем они начинают выкручиваться. Вот. Если у вас спицы растянуты, то желательно приехать в механику, чтобы их выровняет. Ну потому что, э, во-первых, когда спицы растянута, э, у вас велек становится в поворотах более вялый, тем у вас гуляет в колесо но. Но это он может не чувствовать, но это есть. И чем больше скорость, тем больше это чувствуется. И в какой-то степени это опасно даже. Вот. Второе дело, ну тут стоит дисковый тормоз, ему в принципе все равно. Пусть там или колесо, не восьмерит, оно диск, ну, диск все будет работать. А вот есть велики, в которых стоит об одной тормозе, ну, более дешевый, так в нем сразу будет заметно, есть восьмера или нет, потому что вы колесо, оно хоп э, стало холодно. Крутнули, встало холодно. Поэтому... За этими вещами надо следить. Но я вас не буду учить выравнивать колеса, это на самом деле ну, это целая наука, поэтому легче просто привести механику дать, и все будет хорошо. Так, насчет э, шин. Я уже говорил, что шины боятся солнца, и шины, в принципе, боятся острых вещей, там, типа камней, особенно стекол. Очень, шины очень боятся акации, поэтому если вы едете в лесу, и видите, что акации растут, но если у вас... А, кстати, насчет шин. Они бывают камерные, либо бескамерные. Но бескамерные это, во-первых, дорого, во-вторых, не каждому ноут надо. Так вот, бескамерные шины, они, в принципе, заклеивают сами себя. А камерная, если вы наедете на акацию, то буквально через 2 секунды вы уже станете и услышите очень приятные звуки. Поэтому, если вы катаетесь в лесу, особенно в незнакомом, очень, очень внимательно смотрите по сторонам, есть оказия, либо нет оказия. часто у нас люди, вот особенно там, не, ну, не будем их называть нехорошими словами, любят выпить пиво и бутылку разбить там где-то. Поэтому, если вы не можете объехать, лучше просто спешиться и обойти. Потому что вы, вы э, будете ехать по стеклу, бывает такое, что наехал и пронесло, а бывает такое, что не проносит. Максик? Поэтому да. Нам тут чуть не ставят. Весна все Если уже вам угораздило да, наехать на какую-то... Бывает такое, что на проволоку можно наехать, за акацией, я говорю. Ну, гвозди бывают, да. Бывают всякое бывает. Но, в принципе, у нас же особо не убирают там. Ни, ни, парки не убирают, ни приезжие части, поэтому у себя в шине можно обнаружить интересные вещи. Я вот, например, когда ехал на машине, то я у себя увидел вот такую же железную дырку, я не знаю, чего она может ну, не знаю. Ну, короче, всякая бывает. Так вот, если вы уже наехали на что-то, естественно, пылесос пустил, ну, если это не спускаем, хотя ее не бывает, тоже спускаются. Вам надо желательно устранить эффект на месте. Для этого нам нужны лопатки хотя бы одна. Ну, либо гаечный ключ там на 7 на 8. Ну, но, но лучше лопатка, она мягкая, она не будет срабатывать Да. Вы спускаете колесо. Ну, оно уже спущено, естественно. Давай то есть, я свое колесо дам. То есть. Лежал. Уже злая там локация, либо злое стекло сделала за вас. За вас. Не, я поставлю, давай, да, покажем. да, у нас и чай есть, и кава делать. Вот. Вы наехали там на какую-то гадость. Васки лиша отпустила. Кстати, вот еще можете тянуть и переставить босс. Хотя вы ездите на низком давлении, при нажатии тормоза, особенно переднего может просто выразить. У нас капли вернет они перестанут на месте. Вот. Мы пока спускаемся.